Кто свистит? С улицы откуда? Да? Ну бог с ним, ладно. Думал, у меня в ушах свистит. Добрый день, дорогие друзья. Мы со Степаном поменяли локацию. Проверим вот так вот. Такой сзади виден наш парк, павильон, где мы готовим спектакли. Проходит репетиция, а тут сейчас никого сотрудников нет, тихо. Итак, у нас именно скорая архитектурная помощь. Кыргызстан, Сапар, обратился ко мне за помощью. Здравствуйте, Олег, являюсь вашим подписчиком на YouTube. Постоянно смотрю ваш канал. Меня зовут Сапар, я из Кыргызстана. Я начал постройку загородного дома. Был составлен и заверен архитектурный проект. Изначально по проекту не было цокольного этажа, но начала строительство, переговоров со строителем и решил его сделать. Не могли ли вы мне подсказать с планировкой комнат, разумеется, за оплату ваших услуг? Боюсь очень ошибиться. Состав моей семьи: я, супруга и 3 сыновей, 16, 14 и 3 годика. Потом дальше он прислал совершенно классные фотографии со стройки. Заезд, который кишкой идет, он от того забора. И вот сам дом. Так, это вот терраса с южной стороны. Я решил под террасой тоже помещение оставить. Хоть не такое глубокое будет, но для хозяйственных нужд пригодится. Такая территория пропадает. Так, это вот южная часть стены опорной подвала. Вот у нас здесь вход оставили. И еще один вход будет вот тот с правой стороны, с северной стороны, ближе к углу. А так парадный вход примерно вот здесь будет. Вход в подвал. Вот здесь в углу я планировал саму топочную. Вот у нас будет в середине только 2 колонны по проекту, если брать. А так остальная конструктивная часть все по периметру будет. Место очень интересное. Смотрю, очень хорошее качество строительства. Бакелитовая фанера, опалубка, распорки и прекрасный вид со стороны гостиной на горы. Вот сейчас давайте посмотрим планировку. Ну, в общем, достаточно симпатичные фасады, профессионально сделанные, видимо, профессиональными архитекторами. Ну, тут единственное вызывает сомнение вот эти вот безумные лестницы, конечно. Вот все-таки Кыргызстан — это тоже снег, это тоже лед, это тоже резко континентальный климат, насколько я помню. Вот. И крыльцо, оно все вот под снегом, под дождем. Это место так себе. То есть я бы его, конечно, закрывал более активно. И тут я смотрю еще вот дополнительный вход в цокольный этаж зачем-то. 1 и 2. Вот здесь вот 2 входа в цокольный этаж. И вход в дом. То есть 3 входа в дом. Что я предлагаю? Ну, во-первых, вот смотрим планировку. Собственно, уже сегодня залили первые кубы уже стен. И что мы видим? Лестница, я сказал, она, я смотрю, на проекте еще больше. Тамбур хороший, квадратный. Есть где раздеться. Топочная, котельная и т.п. Ну, как хотите, называйте. Короче, потом дальше она ушла в цокольный этаж. Освободилось место. Дальше вот у нас получается лестничный холл вот такой вот с лестницей. Вот у нас вот так вот площадь. Площадь почти что 30 метров. Это 6 на 5. Ну да, 30 метров. Так, отсюда вход в санузел. Он получился вот такой вот причудливый, без окна, то есть темный. Дальше мы заходим на кухню. Рабочая кухня, которая... ну вот тут показано, что она может открываться и закрываться в сторону столовой. Ну, это вот, собственно, мы так и делаем всегда, чтобы была возможность закрыть кухню. И проход в кладовую. Ну, в кладовую, видите, получается вот такая вот кишка, неиспользуемая. И вот тут вот, собственно, вот место для хранения, ну, вот, видимо, вот так вот и вот так. Площадь 10 метров, но вот здесь вот, я не знаю, сильно малоэффективно. То есть здесь вот узкий шкафчик, здесь пошире. Ну и вот, то есть 2 минуса. Минус вот это плохо. И санузел темный. Ну и лестница тоже, надо с ней поработать. Между первым и вторым этажом можно делать деревянное перекрытие? Лучше монолитный железобетон, ну или на худой конец плиты. Все-таки
Деревянное перекрытие можно делать, но это должно быть очень хорошо сделанное, потому что все это будет трястись. Ну, по головам будут ходить. Это называется такое выражение. Возвращаемся в Киргизию, к Сапару. Так получилось, он попросил посмотреть планировку своего дома, который он строит. Он уже его строит. Буквально сейчас, получается, мы работаем с листа вместе с ним. За счет современных технологий коммуникации нам удается избежать ошибок уже на стадии стройки. Вот у него эти фасады, вход в дом и еще вход в цокольный этаж раз и вход в цокольный этаж 2. То, чего сейчас нам удалось избежать благодаря нашей совместной работе с Софьей, с нашим ведущим архитектором. Мы исправили планировку, Сапар все это согласовал, с нами согласился, и что получилось у нас, давайте посмотрим, за счет чего нам удалось оптимизировать эту планировку. Опять же, модульный принцип проектирования, вот. Но опять же, дробные размеры мы не очень любим, но дом уже есть, уже, да. Мы исходим из того, что уже льется фундамент, мы к этому привязались, вот. У нас 2 колонны по центру, и здесь мы сделали трехмаршевую лестницу. Дом находится в сейсмике, поэтому... Да, здесь все грамотно сделано. Это цокольный этаж, монолит и каркас. Видите, сделано все очень грамотно. Но только единственное, мы подправили вот это место. И у нас все получилось. Так, у нас был лестничный холл почти что 30 метров. Вот так, двухмаршевая лестница. И вот, то есть у нас тут получилось казусная темный санузел, казусная кладовая. Или кладовая. В итоге у нас получилось все замечательно. Сейчас Софья все это разработала. Спускаемся 8 ступенек вниз, ровная площадка и выход на улицу. Здесь вот будет здесь забор совсем рядом, ну, с нарушением, не знаю, может это у нас нарушения, а в Киргизии не очень. Здесь 2 метра от дома до забора. То есть один будет вход здесь, и вот эти 2 эти пазухи, которые были здесь и здесь, входы в котельную, это по нормам мы проходим. То есть не будет этих самых ливней, не будут затапливать эти лишние козырьки, которые уродуют фасад. А это вот спокойно вошли, там какой-то можно даже козырек сделать, хотя и не надо. У нас будет еще вот так и вот так перепад. А в итоге у нас получилось... Мы сэкономили здесь было почти что 30 метров, а сейчас у нас получился лестничный холл 22 метра. За счет этого у нас освободилось при входе, здесь Софья сделала санузел и котельную, но я думаю, котельная она ушла саду у нас уже в цокольный этаж. Я не матерюсь, нет, я держу себя в руках. Значит, смотрите, друзья. Так, итак, котельная у нас ушла в цокольный этаж, и здесь, так, у нас на 2-м этаже, опять же, 2 детей ютились в одной спальне. Ну, видимо, старший брат и 2 более маленьких брата были в одной комнате. И вот здесь была постирочная. Ну, за счет того, что мы оптимизировали эту планировку, у нас получилось 3 нормальные спальни, одинаковые по площади. И на 3 спальни, на 3 пацанов санузел свой. И свой санузел у родителей. Здесь вылетела постирочная. Постирочную давай все-таки мы сделаем вот здесь на 1-м этаже. В подвал мы не будем гонять эту женщину. Вот. А так у нее будет... Вот у нее кухня. Вот. А тут вот сделать... Я бы даже сделал бы это одним объемом. Понимаешь, как-то вот черт его не знает. Допустим, вот это сделать все-таки, может быть, санузел, да? Или в одном объеме, чтобы это было. В одном объеме не очень удобно. Ну, не очень удобно, но... Много белья, влажность. Белья, влажность, но это не котельная, в конце концов. Ну, вот, ну подумай, как хозяйка, что тут сделать. Вот это может быть постирочная, да? Да. И вот все это рядом у нее, и вот с верхнего этажа скинули белье на вот эту площадку. Да? Не, ну лифт, это понятно, что это сейчас не про нас. Но вот это вот, опять же, смотрите, внизу вот это место, вот, мы можем спокойно в пол кирпича или даже в гипсокартоне. Вот у нас еще какая-то кладовая получается небольшая. Или можно сделать какую-то библиотеку красивую. Здесь?
место для чтения. И... Ну, на ходу здесь читать надо уединиться и все. А здесь вот я бы спокойно, можно какой-то для пылесос, швабры, лопаты, господи, швабры, всякая фигня может быть здесь. Вот и вокруг этого условной лифтовой шахты, как ты хотела, да, но появятся деньги, он настроит еще 3 этажа и поставит спокойно лифт. Ну, мало ли, 3 детей, а там еще глядишь и все. Ну, все там вот так вот. Здесь вот тоже можно сделать вот это вот такая еще плюс. Где-то у нас получается, ну, где-то 3,6 метра, почти 4 метра подарочная площадь. А тут вот ты посмотри, вот сделать, где или здесь санузел, а может быть все-таки, черт его не знает, вот прачечная, да, здесь вот. Ну, так, а подожди, ты же так сделала в Григорчиково, давай так сделаем. То есть там даже вот так вот, это унитаз и майдадыр, а вот это вот дверь такая, может быть, постирочная, не знаю, ты посмотри. Ну, просто один к одному, как в Григорчиково сделай, там великолепно все. А какой бюджетный вариант посоветуете для облицовки одноэтажного дома из газобетона в классическом стиле? Просто штукатурьте и все. Блок 400 для Москвы проходит. Просто штукатурьте. Сейчас, ну, зайдите к Петруше на его канал, он сейчас рекламирует, белорусы придумали совершенно офигенную штукатурку, которую любой вот так вот шпателем нанесет и все. Хорошая фактурная штукатурка, сам хозяин сможет это нанести. Вот, и тут еще я что думаю, вот все-таки у нас получилось вот 3,6, да, так, здесь вот эти 3 одинаковых двери и проемы одинаковые, все-таки здесь у него была получше, вот это пошире, вот эта часть, давай сделаем, здесь просто узко очень, не как-то так себе поджали, вот так. Ну и лестницу под козырек. И лестницу обязательно, давайте все-таки вот она вот так войдет еще вот сюда, спокойно мы откроем, может быть здесь тоже расширить, ну посмотри еще. Просто он просит еще фасады, окна очертить, но это уже немножко другая история, мы об этом не договаривались, только о планировке. Ну раз пошла такая пьянка, все-таки давайте доведем этот дом до ума, вот, то есть вот так вот сделать, и лучше будет фасад. То есть здесь вот такая, там 1, 2, 3, по 3 метра в осях, и будет все очень круто. Но это не оси рабочие, а это оси для уже, ну, так дом хорошо, в принципе, пропорционирован киргизскими архитекторами. И еще бы я вот это же сделал такой же финт. Вот тут все-таки, вот тут ты хорошо сделала вот это вот так, а тут можно вот именно вот это оставить и вот это. Все равно получается хорошая зона вот. Это здесь кресло-качалка, а тут вот обеденный стол. Добавить вот эту колонну. А лестница была вот этот мавзолей Ленина, вот такой вот. Это вот ужас-ужас, вот этот вот. Да, вот он, это. Вот так вот, это все под снегом и подо льдом. Все-таки давай ее наполовину втянем вот сюда вовнутрь. Так, давайте 2-й этаж посмотрим. Вот здесь все хорошо, ну, немножко тесновато. Здесь все-таки может быть вот так вот, здесь сдвинуть вот сюда по оси окна. Так, это побольше, вот это вот, все будет хорошо. И вот тот же финт сделать здесь. Давай все-таки вот пылесосы и прочий уборочный инвентарь. Все компактно, вот это тоже вот. И фасад, кстати, ну, придется еще фасад рисовать, как это. Но не грустно, это нормально. Потому что я смотрю, там у него эти окна в пол везде. Окна в пол. А это все-таки Киргизия, это пекло летом. Нереальное. Вот здесь эти окна оставил в пол, вот эти. Они под навесом. А вот эти вот все-таки сделать подоконник, может быть, их даже поджать, вот и сделать ставни. А ты уже поджал их. Да. Вот надо их тогда образмерить, да, и придумать ставни, которые бы закрывали. Но закрываем ставни, открываем окна, и весь дом проветривается. Ну, как это в Барселоне, во всех городах. Так, мы ничего не забыли. Потом, смотри, качество стройки, я смотрю. Бекелитовая фанера, опалубка, арматура, все есть. Монолитная плита. То есть это сейсмика. И вот отсюда, вот с этой площадки, потрясающий вид на горы. Вот сюда. Так, металлочерепица, бог с ним. Обрешетка сечением 50 на 50, стропильные ноги 50 на 150. Шаг 800. То есть это у нас кровля проветриваемая. И здесь сделаны вот эти кукушки, нахрен никому, они нужные. Если уж делать, конечно, да, я бы сделал это все-таки вот так. Вот это, чтобы вот это вот сделать вот так. Да весь проект переделывать, понимаешь? Вот. Здесь вот молодцы, они сделали хорошие свесы. Вот здесь 1,70 м, ну да, вот 1,70 м, да, вот 1070, да, и вот четко хорошие свесы от палящего солнца. Защита есть. И белый фасад
замечательный. Так, это вот у меня задняя часть дома. Здесь пока куча навалена. Здесь у меня строители живут. Так, вот и... С этой стороны, северной части, есть забор. С южной стороны его нету пока. И вот здесь я уже выкопал яму под станцию биологической очистки. Вот здесь уже сетка заканчивается, сам забор, сам участок. И вот у меня колодец для слива уже очищенной воды для накопления. По совету каких-то друзей сюда поставил септик. Ну, у нас страна советов, да, и здесь же где-то вот колодец для воды. Я бы делал этот септик, я не знаю, все-таки где-то вот так вот. Ну, конечно, машина подъехала, как вот что-то случилось, надо его очистить, откачать, тут не проедешь. А все-таки я ставил бы это где-то здесь, вот так вот, да, чтобы можно было это откачать. А вот это вот место, это же самое шикарное место здесь вот уже вот делать эту площадку барбекю, всех этих вот. И тут вот уже ландшафтная архитектура. Раз, два, три. Хорошие пропорции. И замкнуть эту перспективу, и от соседей закрыться, но все равно горы будут видны. Такая вот история. Сейчас тогда это внеси эти изменения, да, я тебя прошу. Это уже не консультация, это уже, по сути дела, мы сделали проект заново. Такие дела, Сапар.